Вітаю вас, друзі, церква, вітання вам із сонячної Буковини, з міста Чернівці від церкви Філадельфія. Друзі, я хочу з вами поговорити пару слов на тему як виглядає життя і оправданих. Знаєте, християни це удивительний народ. Христианин – это тот, кто постоянно борется, что выбрать, проповедь и голос Духа Святого или сладкий голос плоти, который всегда все хочет упростить и взять свое. Наряду всего этого и в церкви есть много позиций или точек зрения, так как как же все-таки, но реально должен жить искупленный и оправданный. Очень важно. Часто моя позиция формируется не на том, что является библейской истиной, а на том, что мне комфортнее, приятнее и удобнее. То есть я сам выбираю свое богословие. И так и живу, я себе это проповедую. Можно много говорить о качестве христианской жизни, там, приоритетах христианцентричности, искуплении. А можно, друзья, просто красиво жить искупленным, оправданным и христоцентричным. Итак, текст наш, который мы сегодня будем, ну, вокруг него мы потопчемся, походим. Это книга «Деяния апостолов», это третья глава с первого стиха и вниз. Я расскажу, что это за история. Это история, когда наши братья Петр и Иоанн идут в храм на молитву, и тут по дороге им встречается попрошайка. Это человек, которого написано, что он хромой от чрева матери его. Человек, которого приводили, приносили туда, и он возле храма просил милостыню. И вот проходят наши братья Петр и Иоанн, и этот попрошайка же хочет от них что-то получить, а братья говорят, слушай, золота и серебра нет у нас. Говорят, во имя Иисуса Христа Назарея даем тебе то, что имеем, встань и ходи. И написано, что он начал прыгать, скакать, веселиться, вошел с ними в храм, и потом такие ключевые вещи. И весь народ видел его ходящим и хвалящим Господа. И, друзья, тут четыре вещи, можно взять четыре принципа для себя – жизни искупленного и оправданного первое это христианин должен идти туда где он растет это молитвенная жизнь второе у нас должны быть открыты духовные глаза мы должны увидеть тех у кого проблема третье мы знаем что им дать во имя иисуса христа назареевста не ходи мы можем им дать христа и четвертое это радоваться с теми кто меняется. Друзья, ну нас интересует только первое. И мы с вами пройдемся особо и остановимся на первом. Итак, жизнь искупленных и оправданных – это идти туда, куда хочет Господь. Деяние апостолов 3.1. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы 9. У иудеев было три молитвенных часа. И наши братья тоже двигались таким принципом. Давид относится к этому тоже по-особому. Читаю. Псалом 54, 17, 19. «Я же возову к Богу, и Господь спасет меня вечером и утром, и в полдень буду умолять и вопиять, и Он услышит голос мой, избавит в мире душу мою от восстающих на меня, ибо их много у меня». Давид говорит о том, что взывание к Богу, молитва, это то, что спасает его. Некоторые принципы по поводу отношения к молитве. Первое. Молитва имеет силу сохранить меня от меня самого. Часто перекладывание ответственности на сатану является лишь самооправданием собственно принятых решений. Мы часто забываем, в Иаково написано, что каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью, моей. И второе, друзья, молитва имеет силу сохранить меня от неправильных реакций на обстоятельства, которые Господь допускает в мою жизнь. Несогласие с Божьими допущениями принесет ропот, критику, недовольство, а близкие отношения с Богом помогут принять допустимое, как Божье проведение в моей жизни, ведь Он знает, что мне надо и даст сил мне это пройти. У меня была ситуация с братом как-то, его сын просто дома поскользнулся и упал сломал себе руку, серьезный перелом. И вот мы в больнице с ним. Брату больно, сын поломал руку. Ничего тут классного нет. Но он говорит, ты знаешь, говорит, Сань, я, хоть мне сейчас больно и тяжело, говорит, но я верю, что через эти обстоятельства Бог будет проговаривать к сердцу моего сына. Он их принял как должное. Что-то произошло, не было ропота. Понимал, что Бог формирует и через это может работать с Его сердцем и сердцем Его Сына. Дальше. Молитвенная жизнь формирует во мне зрелость в реакции на беззаконие или какие-то нехорошие проявления от окружающих людей к моей персоне. Мы, когда я учились в Институте душепопечения, в Корамдео, у нас был принцип два вида зла. Два вида зла, ситуационное зло и моральное. Моральное зло ⁇ это то, что живет во мне, за что я несу ответственность. И так я что-то сделал плохое, в законы сения и жатвы работает все. Ситуационное зло, что это такое, это часто, э, когда... Ну ты брату на ногу не наступал до этого, он взял тебя и наступил. Но ты не, не кричал на него, ты не делал ему зло, больно, ты ему делал благо, добро, хотел ему доброго, а он раз и взял тебе сделал что-то злое и нехорошее ты его до этого любил или вообще просто ты его любишь но он решил сделать тебе зло ситуационное то что пришло так вот молитва дает мне силу правильно реагировать на то что приходит в мою жизнь моя реакция может быть зрелая может быть незрелая есть принцип говорят тебе еще в лицо не плевали потом будет видно какой ты христианин грубо жестко друзья но правда со мной поступили несправедливо в церкви, меня обманули на деньги, меня оскорбили, про меня ведут сплетни, и я об этом узнал. Если мои отношения с Богом далеко не близкие, то и реакция на этих людей будет далеко не зрелая. Месть, встречное оскорбление, другими словами, все то же только в кубе. Мы желаем всегда умножить. Как ты посмел? Если я с Богом в близких отношениях, то и моя реакция будет близка к тому, как поступал Он. Милосердие, прощение. Еще, еще, очень часто повторяется, много где написано, я смогу сделать, как мой Христос. Христос написано, жалился. И я смогу жалиться. Часто к нам поступают нехорошо, некрасиво, несправедливо люди, наши братья в церкви, нет доброй жизни. Это потому, что у них проблемы. И я смогу, Бог мне может дать сил, сжалиться и принять даже того, кто делает по отношению ко мне боль. Знаете, в чем наша проблема часто? Я, если я, э, я смогу относиться с жалостью к тем, кто мне делает больно, вместо того, чтобы жалеть себя. Из-за того, что мы жалеем себя, мы хотим праведного суда в моих глазах, вместе. Молитва дает мне сил реагировать верно на неверное поведение людей к моей персоне. Я замечаю это у себя в жизни. Жизнь христианина, который находится в молитвенных дисциплинах, часто для того, чтобы уделить время для Господа, надо многого в чем себе сказать нет. Вы согласны? Для того, чтобы провести время с Господом, надо что-то подвинуть в сторону, чтобы сыграла правильная приоритетность. Бог хочет, чтобы я был там, где моя близость к Нему или дистанция с Ним сокращается. Молитва это то, что сокращает дистанцию мою с моим Господом. Вопрос к нам, просто анализ, маленькие друзья. Ах. Молитва это образ моей жизни, это то, в чем пропитано мое нутро, или это то, во что нужно вкладывать, ведь огонек бывает угасает и превращается в дымящийся фитилек. У меня есть возле дома такая молитвенная площадка. И я такой там прямоугольник топчу. И знаете, когда у меня молитвенная жизнь хорошая, то там, там где я топчу треугольник, там трава не растет потому что я там хожу. И я даже жене бывает своей говорю, и Русь говорю, вот когда там вытоптано, у нас будет порядок. Как только там начнет зарастать, у нас могут появиться проблемы. Если я провожу время с Господом, я на него похож, и реакции будут похожи. Если я провожу время с собой, я похож на себя. А там ничего хорошего нет. Ничего. Марка 11:17. «И учил их, говоря, не написано ли дом мой, домом а молитвы наречется для всех народов, а вы сделали его вертепом разбойников». Интересный принцип. Отсутствие молитвы делает меня тоже разбойником. Отсутствие молитвы, друзья. Что такое дисциплина? Это то, что я ставлю на поток своей жизни в связи с тем, что понимаю, что есть главные вещи в моей жизни, а есть второстепенные. И вот тут важно не перепутать. Важно, чтобы второстепенные не стали в моей жизни главными. Потому что это второстепенное потом будет формировать всю атмосферу моей жизни. У меня был такой пример, поучительный. Я до того, как уверовал, наркозависимый, который жил в городе в Киеве. Это сейчас я живу 13 лет, уже 14 год в Черновцах. Тогда были у меня проблемы, знаете, и мы, ну, как бы мы с родителями, и я сам в течение 10 лет употребления искал выход. Искали мы. Были разные реабилитации, 12 реабилитаций у меня было. До того, как я уверовал в черновцах уже, Бог меня нашел, спас через добрых людей, которые не прошли мимо, увидели, заботились. Я знаете, как показываю, что было в моей жизни. Когда я приехал в черновцы, было вот такое: а -а -а -а. меня просто выненчили, выносили, и Бог, в свою очередь, уже изменил мою жизнь. Друзья, когда я жил в Киеве, мне постоянно же надо были деньги, и я часто использовал церкви. Я ходил по церквям, по собраниям, чтобы украсть можно было, как бы поживиться. А верующие, они же у меня такие, вот, ну, как бы, сейчас, если взять его, вот, доллар пошел, можно что-то взять у него, его можно использовать. Они доверчивые, такие нежные, пушистые, хотят помочь, а ты можешь на этом просто пользоваться. И, знаете, у меня была ситуация, я как-то зашел в одно собрание, там вечернее собрание было, и там была молитвенная встреча молодежная, там молодежь, они рады, что кто-то пришел с мира, ему можно послужить, ну, а у меня же свои корыстные цели. И я помню, смотрю так, барсетка, и обрадовался, беру эту барсетку, выхожу на улицу, раскрываю ее, и расстроился. А это большая такая Библия, кожаный переплет, знаете, с золотыми страничками, такая огромная. И думаю, вот это промах, вот это неудача. И я взял эту Библию, она у меня дома лежала, потом я поехал на реабилитацию, уверовал. И я ее читал, эту Библию, не подчеркивал. Я знал, что ее надо отдать, через пару лет приехал в церковь, отдал, засвидетельствовал, что это не мое, я тут взял, Бог изменил мою жизнь, хочу отдать. Но знаете, что самое интересное было? Когда открываешь эту Библию, то там были написаны такие хорошие слова. Это подарочная Библия. Эта жена подарила мужу, и там написано было, любимому мужу на 25-летие, главное, чтобы главное оставалось главным. И знаете, я думаю, слушайте, какая красота, какая красотка жена. Жена понимает, если Господь будет главным в жизни ее мужа, то это главенство будет ощущать она и всех, кто рядом. Друзья, если он для меня главный важный и ценный, тот, с кем я провожу свое время, где я в молитве сокращаю с ним дистанцию, то это будет ощутимо у меня дома, с моими детьми, детьми в моей церкви. Церковь будет для меня драгоценной. Так что я хотел бы посоветовать всем нам, друзья, вкладывать в то, чтобы мы сокращали нашу дистанцию с нашим Господом. А это можно только через молитвенную дисциплину и встречу с Ним. Аминь. Аминь. Давайте встанем, помолимся. Спасибо тебе, любящий, за то, что ты так заботишься про нашу жизнь, Божия. Благодарю Тебя за то, что Ты всегда верный, добрый Господь, который делает столько благ и милости для нас. Я молю о том, чтобы мы, Господь, понимали, с кем мы имеем дело, и мы проводили с Тобой время, Господь. Я молю о том, чтобы Ты для нас был приоритетный, ценный, самый важный, самый-самый Тот, к которому мы бежим, и нам с тобой хорошо. Научи нас сластовать от молитвы, от времени, проведенным с тобой. Слава Тебе за все. Аминь.